Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня с вами Лада, очередное гадание от Лады. Давайте посмотрим, давно не смотрели, да? Стучит, гремит, на пороге стоит. Ну, вы же понимаете, да? Сначала у нас первое, что будет, это будет то, что на пороге стоит, потом то, что гремит, а потом уже стучит, то есть по отдаленности. Но мы смотрим как бы сзаду наперед, то есть сначала смотрим то, что дальше будет, чуть-чуть позже, потом чуть-чуть ближе, а это совсем рядышком на пороге. Так, ну и так, стучит. Стучит. Закрываем свои границы. Обороняемся. Мы тут раны получили, больше мы тут не хотим. Будем обороняться, драться и не идти туда, да? Закрываемся. И это будет ваша победа. Это будет новое начало этапа вашей жизни. Если, конечно, вы себя зацените, полюбите. Как-то, кстати, здесь может быть улучшение внешности во всех смыслах. То есть это может быть от косметологических процедур до макияжа, до смены имиджа. Все что угодно, да, там фитнес и так далее. То есть, все смотрите, у кого что. Если вы все-таки не пойдете назад, потому что здесь есть вероятность вернуться назад. Если опять впадете в иллюзии, можете вернуться назад. Вот, вам это будет, говорит, глупый поступок, поэтому вам рекомендуют, настойчиво рекомендуют идти в новое, вперед. Для мужчин здесь новые идеи, новые возможности. Продвижение по карьере, солнце, слушайте, ну прям классно. Для девочек здесь выбор в любви даже будет, два мужчины будет, ну может быть бывший, настоящий, или же там бывший, или там настоящий, будущий, то здесь выбор в любви, прям мужская такая энергетика. Вот, проявляться будет один, может быть, огненных знаков, а другой воздушных знаков зодиака, но не обязательно. Это у нас то, что стучит. То, что гремит, это то, что уже поближе. Поближе выбор, сам выбор. То есть вы должны будете сделать выбор. Выбор будет зависеть только от вас. Тут, естественно, вы только будете выбирать, переживать будете, думать, то выбор будет трудный. Но, скорее всего, решение будет принято идти в новое для многих. Да, потому что вы уже не захотите брать никаких шансов, не давать никаких шансов, вы уже расстроитесь. Долго застой какой-то ситуации, и вы не хотите. Все. Решите выбрать движение вперед, здесь говорят. Ну, проработайте какие-то кармические долги, ошибки. Ну, все-таки здесь жрица, то есть может некоторые все-таки вернуться в прошлое, но для большинства здесь все-таки выбор в новое. То есть сама ситуация выбора здесь ближе. И первое, да, самое ближнее, то есть на пороге стоит. На пороге стоит сама борьба. Сейчас трудная ситуация, боретесь с кем-то, закрываетесь, анализируете, думаете, а возвращают ли мне все, что я потратила, всю ли энергию. Это, скорее всего, касается больше любви все-таки, да, отношений. И будет, ну, вопрос стоит о закрытии отношений. Поэтому думайте. Вы услышали, что вас ждет.